обыкновенно так. Любовь любому рожденному дадена. Но между служб, доходов и прочего со дня на день очерствевает сердечная почва. На сердце тело надето, на тело рубаха. Но и этого мало. Один идиот манжеты наделал и груди стал заливать крахмалом. Под старость спохватятся, женщина мажется, мужчина по Мюллеру мельницу и машется. Но поздно, морщинами множится кожица. Любовь поцветет, поцветет и скукожится. Мальчишкой я в меру любовью был одаренный, но с детства людье трудами муштровано. А я убег на берег Риона и шлялся, ни черта не делая ровно. Сердилась мама. Мальчишка паршивый, грозился папаша поясом выстегать. А я, разживясь трехрублевкой фальшивой, играл с солдатьем под забором в три листика. Без груза рубах, без башмачного груза жарился в кутаистском зное. Вворачивал солнцу то спину, то пузо, пока под ложечкой не заноет. Дивилось солнце. Чуть виден весь-то, а тоже сердечком старается малым. Откуда в этом воршине место и мне, и реке, и стоверстым скалам? Юношей. Юношеству занятий масса. Грамматика мучим дурней и дурмы. Меня аж из пятого вышибли класса. Пошли швырять в московские тюрьмы. В вашем квартирном маленьком мирике для спален растут кучерявые лирики. Что выищешь в этих баллоночих лириках? Меня вот любить учили в бутырках. Что мне тоска о булонском лесе? Что мне вздох от видов на море? Я вот в бюро похоронных процессий влюбился в глазок 103-й камеры. Глядят каждодневное солнце, зазнаются. Чего, мол, стоят лученышки эти? А я за стенного, за желтого зайца отдал бы тогда все на свете. Мой университет. Французский знаете, делите, множите, склоняйте чудно. Ну и склоняйте. Скажите, а с домом спеца можете? Язык трамвайский вы понимаете? Птенец человечий чуть только вывелся за книжки рукой, за тетрадные десяти, а я обучался азбуке с вывесок, листая страницы железа и жести. Землю возьмут, обкорнав, ободрав ее, учат, и вся она с крохотный глобус. А я боками учил географию, недаром же на зим ночевкой шлепаюсь. Мутят Иловайских больные вопросы. Была ли рыжа борода Барбаросы? Пускай, не копаюсь в пропыленном вздоре я, любая в Москве мне известна история. Берут добролюбого, чтоб зло ненавидеть. Фамилия ж против, скулит родовая. Я жирных с детства привык ненавидеть, всегда себя за обед продавая. Научатся, сядут, чтоб нравиться даме. Мыслишки звякают лбенками медненькими, а я говорил с одними домами, одни водокачки мне, собеседниками. Окном слуховым, внимательно слушая, ловили крыши, что брошу в уши я, а после, а ночи и друг о друге трещали язык вороча. Флюгер. Взрослая. У взрослых дела. В рублях карманы. Любить? Пожалуйста. Рубликов за 100. А я бездомный, ручище в рваный в карман засунул и шлялся. Глазастый. Ночь. Надевайте лучшее платье.
душой отдыхаете на женах, на вдовах. Меня Москва душила в объятиях, кольцом своих бесконечных садовых. В сердца, в часишки любовницы тикают, в восторге партнеры любовного ложа. Столиц сердцебиение дикое ловил я страстной площадью лежа. Враспашку сердце почти что снаружи, себя открываю и солнцу, и луже. Входите страстями, любовями власти. Отныне я сердцем править не властен. У прочих знаю сердце дом я. Оно в груди, любому известно. На мне ж с ума сошла анатомия. Сплошное сердце гудит повсеместно. О, сколько их, одних только весен, за 20 лет в распаленного ввалено. Их груз не растраченный, просто не сносен. Не сносен не так для стиха, а буквально. Что вышло? Больше, чем можно. Больше, чем надо. Будто поэтовым бредом во сне навис. Комок сердечный разросся громадой. Громада любовь. Громада ненависть. Под нож и ноги шагали шатко. Ты же знаешь, я ладно слажен. И все же тащусь сердечным придатком, плеч подгибая косую сажень. Взбухаю стихов молоком, и не вылится. Некуда, кажется, полнится заново. Я вытомлен лирикой мира, кормилица, гипербола прообраза Мопассанова. Зову. Поднял силачом, понес акробатом, как избиратели сзывают на митинг, как села в пожар созывают набатом. Я звал, вот оно, вот, возьмите. Когда такая махина ахала, не глядя, пылью, грязью, сугробом, домье от меня ракетой шарахалось. Нам, чтобы поменьше, нам вроде тангобы. Нести не могу и несу свою ношу. Хочу ее бросить и знаю, не брошу. Распора не сдержат ребра в дуги. Грудная клетка трещала с натуги. Ты. Пришла деловито за рыком, за ростом. Взглянув, разглядела просто мальчика. Взяла, отобрала сердце. И пошла играть, как девочка мячиком. И каждое чудо будто видится, где дама вкопалась, а где девица. Такого любить, да это киринница, должно укротительница, должно и зверинца. А я ликую, нет его иго, от радости себя не помня. Скакал, индейцем свадебным прыгал. Так было весело, было легко мне. Невозможно. Один не смогу, не снесу рояля. Тем более несгораемый шкаф. А если не шкаф, не рояль, то я ли сердце снес бы, обратно взяв. Банкиры знают, богаты бескраемы. Карманов не хватит, кладем несгораемый. Любовь тебя богатством железа запрятал. Хожу и радуюсь крезом. И разве, если захочется очень, улыбку возьму, полулыбки или мельче, с другими кутя протрачу в полночи рублей 15 лирической мелочи. Так и со мной. Флоты и то стекаются к гавани, поезд и то к вокзалу гонит, ну а меня к тебе и подавней. Я же люблю, тянет и клонит. Скупой спускается пушкинский рыцарь, подвалом своим любоваться и рыться. Так я к тебе возвращаюсь, любимая, мое это сердце, любуюсь моим я. Домой возвращаетесь радостно, грязь вы с себя соскребаете, бреясь и моясь. Так я к тебе возвращаюсь, разве к тебе идя, не иду домой я. Земных принимает земное лоно,
конечной мы все возвращаемся цели. Так и я к Тебе неуклонно. Еле расстались, развиделись еле. Вывод. Не смоют любовь ни ссоры, ни версты. Продумано, выверено, проверено. Подъемля торжественно стих строкоперстый. Клянусь, люблю неизменно и верно.